Фулатин, Джераломио, Дехиро и Нозетолу, Маргансю та Эл Мател Фолату. не вывели, Они решили вывести, стру энергетику, не вывели. Про обезлов не молчу. Вот, соответственно, даже не начинали. Вот. При этом за три с половиной года просто-напросто сожрали те ресурсы. Атори може могли б бути використані для швидкої Все, поб'єди всі ресурсовні економіки. Смаріч тут відбувається. Ось це так ексклюзивчик. Я для вас сьогодні маю. Повірте, це дуже важливі заяви, які красномовно свідчать про те, що у Путіна є проблеми, про які не говорять його офіційні роти, але про які вже не вперше, але все гучніше заявляють так звані російські зетвоєнкори, та й самі путінські вояки. По телевизору говорят, что помогают раненым, помогают во всем, но этого никто не делает. И просто а, с одного коридора стучишься в другие двери, и все это бесполезно. Проблемы во всей армии. Вранье и воры едят везде на всех уровнях. Все. И это уже на пацанов нагрело. А губернатора Курской области, я считаю, надо посадить пожизненно. Вся кровь то, що проліта на Курській області, вся на ньому я ж вам казала, буде цікаво. Тож поїхали, поговоримо. Бо в той час, коли наші сили оборони вибивають окупантів з української землі, ми маємо робити все, щоб розбивати і пропагандистську машину Кремля. Тож з пропагандистів і розпочну. Ни одна страна, ни Европейский Союз, ни Индия не обладает замкнутыми циклами производства. У США и Китая есть проблемы, у них проблемы с ресурсами. Поэтому я настаиваю, это тоже гипотеза, что Россия больше похожа, чем Китай и США, как это ни странно звучит, на сверхдержаву, потому что да. ей не нужны, грубо говоря, иностранная валюта. У нее все есть на своей территории, и не надо ничего покупать снаружи. И это ли не признак сверхдержавы? пищевой, водный, э, экономический, военный суверенитет у России есть. А вот у некоторых стран, которые считают, и которые действительно считаются сверхдержавами, у него их нет. То есть есть вопросики на самом деле. Но опять же, не будем заниматься великодержавным шовинизмом в прямом эфире. Тем часом влада Российской Федерации официально назвала майбутний федеральный бюджет на 2026 год военным. За словами заступника голови Ради безпеки Дмитра Медведєва, основні видатки підуть на оборону та, звісно, військово-промисловий комплекс. Бюджет военный, как его вчера Дмитрий Анатольевич назвал, но он будет оставаться таким еще там 5-8 лет, потому что что делают после завершения войны? Они готовятся к следующей войне. Это нормальное явление. Восстановление значит, запасов, новые вооружения, восстановление инфраструктуры, которая разрушена так или иначе. Поэтому говорить о том, что ну вот еще годик потерпим, потом будет мир, и потом бюджет вернется там в 2021 год, но ну, это иллюзия. Откуда он вернется в 2021 год? Не вернется. По-перше, цей бюджет ще одне свідчення того, що Кремль не прагне миру, попри риторику про готовність до переговорів чи там якогось вирегулювання конфлікту. За останні роки кратно збільшений випуск особо востребованого вооруження і техніки, необхідного для рішення задач спеціальної військової операції. А їх тактико-технічні характеристики значно улучшені з урахуванням бойового применения. Особо отмечу, что в создании и совершенствовании вооружения и техники наряду с оборонными предприятиями участвует так называемый народный ОПК. То есть это малые и средние предприятия, малый и средний бизнес, высокотехнологичные компании. Це означає, що навіть у рік виборів до Держдуми Кремль відмовляється від будь-яких соціальних подачок та прямо визнає, що життя простих росіян погіршиться. Ну а російський режим змушує місцеву владу нарощувати підтримку війни, і всі ресурси перерозподіляються на військові потреби. Правительство терпит фиаско в попытках остановить нарастание топливного кризиса. Де-факто власти согласились с требованием нефтяных компаний сохранить бюджетные выплаты, так называемый обратный демпфер, даже в случае роста цен на топливо выше инфляции. Правительство готово отказаться от этой косвенной привязки, однако эти уступки до сих пор так и не купировали Топливний кризис. Біржові ціни на історичних максимумах, а із російських регіонів приходять сабщення об адсутстві топлива. Тобто, замість доріг, лікарень чи навіть програм розвитку покірне стадо доробів Путіна чекає стагнація, зростання бідності і репресії проти будь-якого інакодумства. І це знаєте при тому, що в них і так ситуація не надто оптимістична, як і прогнози. Бо податки доходять до абсурду. Новий день. новое предложение о повышении налогов. Не утихли страсти по поводу возможного повышения НДС до 22%, как появилась новелла, в которой предложено ввести в стране барабанная дробь – новый транспортный налог. Сенатор Артем Шейкин предложил на рассмотрение российского Минфина инициативу по внедрению транспортного налога на средства индивидуальной мобильности – СИМ, которые используют э, юридические лица в коммерческих целях. Я давно пришел к выводу. А в России слуги народа вывели аксиому. Счастье всенародное должно быть исключительно за счет этого самого народа. Они уже, помните, предлагали налог на громкий секс на топок кошек, на воду. Господин Чубайс ранее еще до момента своего отъезда из России настаивал на необходимости ввести налог на воздух. Помните книгу Джани Радари «Приключения Чаполина»? Я ее часто теперь в последнее время особенно вспоминаю. Классик ведь четко обозначил, фискальное безумие не имеет финальной точки, к сожалению. Як вам напишіть у коментарях і поїхали далі? Бо в іншій студії, ну як студії, давайте називати речі своїми іменами. На ще одній російській телепомийці заяви не менш відверті, але куди нікчемніші. Сергій Михайлович Миронов видвинув нашу ініціативу нашу партію, яка була піддержана президентом, яка касається землі. Але от це що ребята, які освобождають землю Запорожье. ДНР, ЛНР, Херсонская область, но они проливают кровь за эту землю. У них есть моральное первоочередное право на то, чтобы претендовать на эту землю. Поэтому, если вот есть дальневосточный гектар, да, такая система, по такой аналогии, возможно, сейчас будет принята такая программа, когда ребята смогут Чиевские, бесплатно получать ту землю, которую они освобождают. Мы, пос, мы, мы присмотрим, где земля Очистим. получше, где корова пожирнее, почва плодороднее. Ось вам і одкровення гаслабодітелей. Тепер вони пояснюють, що війна в них не за землю і не за територію, а за людей, тобто за тих самих людей, у яких вони збираються забрати землю. Бо виходить, що росіяни героїчно звільняють українців від їхніх домівок, квартир і власної країни, щоб на землю українців могли претендувати окупанти. Ось вам і ще одні справжні наміри росіян. Які саме тому і не збираються зупинятися, тому думаю, цього вам достатньо, щоб прямо зараз підтримати наші сили оборони. Нагадую, я відкрила великий і дуже важливий збір на автівку для артилеристів НГУ. І ось зараз ви бачите QR-код на екрані. Скануйте, будь ласка, і долучайтеся. І звісно, коментуйте цей випуск. Бо чим більше переглядів, тим більше донатів. Тим часом в п'ятницю стало відомо, що Іспанія підтримує монетизацію заморожених активів Російської Федерації для допомоги Україні. А міністр економіки Іспанії Карлос Куерпо 19 вересня заявив, що його уряд підтримує і зусилля Європейської комісії з монетизації заморожених російських активів для допомоги Україні. Куерпо заявив, що Іспанія виступає за максимальне збільшення фінансування України. Тим часом На болотах. Максим Анатольевич, юридически креативная схема с визами, юридически креативная схема с активами нашими. Это все свидетельство чего? Меня особенно с визами беспокоит. Вам двояк. Максим Анатольевич, не обижайтесь, но вы, пожалуй, единственный, кто из нас тут выбирается еще в недружественные страны. Нет, понимаете, в чем дело? А вы что, как получаете визу? Или у вас давно действует? Все вам так и скажи. Не, ну не ладно, буду, что Не там? буду, не буду говорить. Ну, а, да, я по-другому спрошу. За время ограничений... Не, новых а, получ... не получают. А, новые не получают. Да, новые не получают. А, вот то, что с визами и немцы к этому подключились. Немцы – это тяжеловесы европейские. Так. То есть, если они говорят действительно, значит, к этому идет. Чего они добиваются? То ну. есть это свидетельствует о какой-то полной интеллектуальной и моральной деградации. Потому что по кому они бьют? По тем людям, которые, несмотря ни на что, несмотря вот на э, ну, все же? эти... Э, Какая же моральная деградация, когда, видите, Ваня приводит вам пример, и использует их термин про креативность. Это не деградация, это да креатив прям бьет. Как? Они наказывают тех людей, которые готовы поддерживать диалог через которых потом со временем начнется восстановление отношений с Европой в бизнес, угу. в сфере культурной, спортивной, именно через этих людей. Так они бьют по ним, дать Путина не могут дотянуться, но хоть кому-то насолить, хоть кому-то отомстить. Это настолько мерзко, но это, это настолько подход. Вот, с моральной точки зрения опускает, что в общем... даже когда вот, Навіть коли спори такі заходять і хочеться їх, вроде бы где-то не дуже защитити, а найти аргументы, объясняющие их позиции. Вот эти шаги с визами выбивают все эти аргументы, руки опускаются. А краще б ці путінські блазні не є хидно скалили зуби, а розповіли про успіхи своєї армії на фронті. Хоча, мабуть, тому і мовчать, бо успіхів то немає, але є такі зізнання. О каком общем наступлении может идти речь? Какая там Одесса, какое Запорожье, там такие могут быть бои за большие города, которые ну, просто превратятся я не знаю, в топку для э, перемалывания наших соответственно сил. Мы вот. просто-напросто нарвемся еще в ту, да если еще, еще мобилизацию начнем, э, новую, так, с 2008 2022 года, экономика начнет падать, э, соответственно... Э, в втрое быстрее, понимаете, что это получится. В ходе этой компании, смотрите, ни энергетика не выведена, они решили вывести струю энергетику, не вывели. Про обезглавление вообще молчу, соответственно, даже не начинали. При этом за три с половиной года просто-напросто сожрали те ресурсы, которые могли бы быть использованы для быстрой победы. Все, ресурсов нет, экономика, посмотрите, что тут происходит. Ну вот мы попали в ситуацию, когда мы действительно провалились уже по грудь в эту трясину затяжной войны. А дальше эта трясина может засосать, я имею в виду экономику. Потому что если у вас развалится экономика в тылу, воевать уже будет невозможно. Наоборот, придется принимать самые невыгодные условия. То, что сейчас происходит, это как раз следствие того вот этих гигантских провалов в управлении и в организации. Вот. И как ты тут не разъезжай, по каким-нибудь шанхайским организациям сотрудничества и прочее, прочее, как не говори ни с Си, с хоть с Трампом, если этот, если вот эти, как говорится, провалы не устранены, ничего не поможет. И подобных видео в социальных мережах зараз хоть же как и таких. Проблемы во всей армии. Вранье и воры, от везде на всех уровнях. Все. И это уже на пацанов нагрело. А губернатора Курской области, я считаю, надо посадить пожизненно. Вся кровь, то, что пролито на Курской области, вся на нем. Он разворовал все укрепрайоны. Еще и смел воровать на стройках в ДНР. Я считаю, конфисковать все. И чтобы другие повадно знали, что так будет с каждым. Вы посмотрите, как у нас живут они, блядь. Это же просто люди-космос. Как живут командиры, которые воруют. Это все просто. Родственники, проститутки. ...которые который квартиры покупается. И все это ведь правда. И такого офицера говна у нас сколько угодно. Пожалуйста, с 20 армии на капитана поймали, который поехал с женами договаривался пополам. Пополам. Выплаты о смерти. Вот такие люди, и у нас их много. До речі, ви вже чули, что российских загарбників втопили в те самій трубі, по якій они лізли в Куп'янськ. Це вже підтверджено офіційно. А от при спробах переправ через річку Оскіл на човнах більшість знищено артилерією, мінометами та fpv дронами Тож я впевнена, ви знаєте, що робити. Дивіться і коментуйте цей випуск і звісно, залишайте свої вподобайки. Нехай це відео побачить і якомога більше людей, бо це також допомагає нам руйнувати кремлівську пропагандистську машину, показує справжнє обличчя Путіна та його армії. А з вами була я Інна Набок. Дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. І традиційно нагадую, щоб там не відбувалося на міжнародній політичній арені. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.